Ваш собеседник постукивает, барабанит пальцами по столу, чем вас, возможно, ужасно раздражает. Но не торопитесь злиться, лучше приглядитесь. У этого жеста есть 5 значений, и вы сможете узнать о человеке что-то новое. Сейчас разберемся, а вы не забудьте подписаться, чтобы не пропустить другие подсказки. Мы говорим про успешное общение. Итак, собеседник барабанит. Первое. Он испытывает нетерпение во время ожидания. Чем интенсивнее он стучит, тем меньше терпения у него осталось, и тем быстрее он куда-то торопится. Иногда такой может быть заменен на качание и подергивание ногой, то есть перестал стучать и стал отбивать такт ногой. Второй. Человек устал и хочет закончить это общение. Он как бы торопит приближение последней фразы и ищет вариант попрощаться. В этом случае вы можете заметить, как человек, придумав повод уйти, перестает барабанить, уверенно встает и называет свой повод. Третье. Человеку скучно и надоело слушать вас или тему. И это его способ развлечься. Возможно, он даже выбивает такт и ритм какой-то музыки. Четвертое. У человека невроз, и он так расслабляется. Так он управляет своим вниманием и состоянием и снимает напряжение. Пятый вариант самостимуляции, вид повторяющегося движения, чтобы сосредоточиться. Применяется, когда надо принять решение, а мысли словно в рассыпную. Вот так, постукивая, он заставляет себя настроиться. Пишите комментарии, все ли ответы знали. И иногда сами постукиваете по столу.